Как же это залипательно. Елочка становится очень пушистой. Знаете, сколько метров? 200. Вы смотрите, как они переливаются. Всю эту подготовку, суету, как будто бы это веточки просто сами подсвечиваются. На календаре у нас 7 ноября, и именно с этого дня начинается моя подготовка к Новому году. Сейчас я хочу оформить заказ на елку. Да, у нас есть дома елка, но она по размеру где-то 120 сантиметров, наверное. Я всегда мечтала о большой елке, которая будет прям доставать до потолка, пышной, объемной и все в этом духе. Самая максимальная высота, которая у нас была, это где-то 160 сантиметров, наверное. Она у нас в другой квартире, у мамы, у сестры моей, но ей уже больше 20 лет, вы представляете? Мама говорила, что они ее покупали с папой, когда я только родилась. Мне 22 года, соответственно, елке уже, получается, тоже больше 20 лет, вот как раз. Я нашла на Wildberries хорошую елку, 210 сантиметров. Я даже не считала, если честно, сколько у нас здесь потолки, но думаю, она прям будет хорошо так доставать до него. Но помимо этого я нашла еще на Wildberries очень классные, красивые, атмосферные, уютные товары для дома, для украшения квартиры, которые тоже хотела приобрести, поэтому сейчас буду оформлять заказ на все. Все, заказ оформлен, и по идее должно все прийти через 2 дня. Всем привет, меня зовут Марина, и это первое новогоднее видео в этом году. Ура! Очень ждала этот день, когда я начну снимать видео и украшать комнату, квартиру. На дворе у нас 16 ноября, за окном осень, можно сказать, официально закончена. На деревьях не осталось ни одного листья, на земле тоже. Все, деревья абсолютно голые, и я очень надеюсь, что в ближайшее время выпадет снег. Ну что же, я, как обычно, буду начинать с покупок. Что же я приобрела к этому году? На самом деле их было не так много вещей, но это достаточно объемные, глобальные покупки, которые я давно хотела совершить. И самое главное — это елка. Я ее не буду поднимать, я покажу вам ее вот таким образом. На самом деле выбор елки — это достаточно трудная задача, потому что нужно найти действительно хорошую, нужно читать отзывы людей, смотреть фотографии, как она выглядит вживую, и таким образом отбирать хорошую. Я так и делала. Очень много я смотрела елок и на Озон, и на Wildberries, и я заказала эту. По отзывам она просто замечательная, оценки тоже хорошие, поэтому, недолго думая, хотя нет, долго думая, я все-таки приняла решение вот это вот заказать, красавицу. И вижу, что она достаточно очень пушистая даже, я бы сказала. Ставить я ее буду в нашу комнату, а вы видите, да, здесь места-то как бы не так уж и много, не разгуляться особо. Именно поэтому я буду делать перестановку, чтобы елка идеально вписалась в комнату и не занимала много пространства, чтобы, знаете, не душнило, можно так сказать, когда заходишь в комнату, типа, все тебя сковывает, потому что места очень мало. И я придумала, что же сделать. Я буду переставлять кровать, ну, только, собственно, ее я буду переставлять, буду ставить ее к той стене. Сегодня я все начинаю делать, но одним днем это не обойдется, потому что мне еще идет заказ. И плюс ко всему, сейчас у нас час дня, а мне нужно в 14:30 или в 14:40 выходить из дома, то есть у меня есть 1,5 часа на то, чтобы передвинуть кровать, поставить елку красиво, ее распушить и хотя бы начать ее обматывать гирляндой, потому что гирлянда очень большая, длинная.
Я заказала популярную гирлянду «Роса», которую я очень часто видела, я очень часто на нее натыкалась в Инстаграме, в Пинтересте. Знаете, такие красивые волшебные елки, как будто бы из каких-то фильмов, мультиков. Они все обвешаны гирляндой, но ее не видно, они светятся, мерцают, как маленькие-маленькие звездочки. Она на леске, и эта леска темно-зеленого цвета под цвет елки. Это замечательно. Я уже проверила, она полностью работает. Здесь пульт управления, несколько режимов. И знаете, сколько метров? 200. Ну, судя по отзывам, 200 метров отлично хватает на елку 210 сантиметров. Далее у меня тут такой ночник. Об этом ночнике я мечтала на протяжении 2 лет, наверное. Знаете, в торговых центрах есть ярмарки каждый год. Наверное, начинается вот как раз в ноябре, в середине ноября. И там постоянно я натыкалась на вот эти вот фонарики, можно так сказать, со снегом, с музыкой и со светом. Он тяжеловатый, весит, наверное, килограмма 2. Точно, посмотрите на него. Он прям, знаете, выполнен под какую-то старину. Там они были еще со снеговиками, с Санта-Клаусом, с оленями, с санями. Но когда я увидела эту, я все положила в корзину, думаю, я ее закажу, потому что мне так нравятся вот эти вот зимние деревушки. Какие-то они волшебные, добавляют какую-то нереальную атмосферу. Ну просто хочется всматриваться туда, хочется даже попасть туда. Она работает на батарейках, они в наборе у меня были, их 3 штуки. Давайте я сейчас их включу. Весь этот снег, все вот эти вот блески, они двигаются. И создается ощущение, как будто бы там снегопад. И теперь музыка. Я не дорассказала, кстати, историю эту. Я вот постоянно на ярмарках натыкалась на вот эти вот подсвечники. Они, знаете, сколько там стоили? По 10 тысяч. Там были, конечно, и больше размеры, и меньше, но стоили они, да, в пределах вот от 3000 до 10. Я думала, обалдеть, почему так дорого? И я решила на Wildberries вот сейчас посмотреть. Я очень удивилась от цены. Она стоила 2000, 2200, по-моему, но это стоит того. Она по материалу чувствуется очень-очень качественная, прочная, тяжелая. Ну и самое главное, какие эмоции она вызывает. Передает всю эту вот зимнюю атмосферу. Это прям, знаете, такой залипательный момент. Короче, просто супер вещь. Я очень довольна. И поставлю я этот ночник на комод. Мне еще не пришла свечка, которую я заказала. Вернее, я закажу ее завтра. Я ее уже положила в корзину. Ее сейчас нет в наличии, но появится она уже завтра. Поэтому жду. Сейчас я ее показывать не буду. Покажу, когда она придет. Она очень красивая, милая и на комод просто идеально впишется. Ну и завершающие покупки я вроде бы ничего не забыла. Все показала вам. Если что, потом, впоследствии я вам все это продемонстрирую. Это топливо для камина и такая вот зажигалка. У меня есть камин, который изначально мне привезли, доставили на квартиру, где я раньше жила с мамой и сестрой. И переехала я сюда с молодым человеком год назад, мы уже здесь живем, и этот камин все это время стоял у Маши с мамой. И я его не забирала, потому что я не знала, куда его поставить, но как бы наступает сейчас самое атмосферное, уютное время года, и я поняла, что камин просто необходим. Я очень хочу его поставить в комнату, я даже знаю куда. Именно поэтому я перевезла его домой, я так рада, он у меня сейчас стоит здесь, на полу, не собранный. Здесь получается в 2 пакетах части каркасные именно, а вот в этом пакете, вот в этом и вот в этом находятся камни. Я его перевозила 3 раза или 4 даже, потому что камни весят очень много, они самые тяжелые. Из всего камина, из всего, что там есть, они весят, наверное, килограмм 15 точно. Поэтому я их перевозила частями. И плюс ко всему, когда моя сестра приезжала сюда ко мне, она тоже привозила камни. Короче, вот так и получилось. И вчера я наконец-таки довезла все камни. Все, теперь можно собирать. И, собственно, да, для этого камина я заказала топливо, потому что прошлого у меня не было, у меня там осталось на дне буквально, и пришлось заказать целый литр. Ну и такую длинную зажигалку, которую я давно мечтала, давно хотела приобрести, потому что у меня много свечек, и их не совсем удобно зажигать маленькой спичкой, либо обычной зажигалкой. Такая зажигалка длинная, это спасение. Ну и так как у меня появился камин, я поняла, что она мне просто необходима, даже, знаете, в целях безопасности. Она, в общем, упрощает задачу. Забыла вам показать еще кое-что для елки. Я это сделала сама, вообще просто вылетела из головы, сейчас стоит эта вещь внизу.
Это корзинка для елки. Очень большая по диаметру. Я в Pinterest начала натыкаться на елки, которые стоят в таких вот корзинах красивых. Это выглядит очень эстетично. И я начала искать на Озоне, на Wildberries корзины. Цена их варьировалась от 3 до 7 тысяч рублей. Я подумала, можно что-то побюджетнее сделать, найти. Я уверена была, что своими рукавами это все можно легко сделать. Для этого необходима была просто пергаментная бумага, которую нужно смять и сплести из этого косички, и потом все склеить. Это реально очень классная идея, и ушло у меня на это все где-то в районе 500 рублей. Если считать бумагу, пергаментную, двусторонний скотч, клей-пистолет, стержень к нему и все такое. То есть вот такая вот сумма вышла. У меня осталось еще очень много декора с прошлого года. Сейчас я его доставать не буду, сделаю это чуть-чуть попозже, когда уже конкретно приступлю к украшению, к декорированию. Сейчас самое главное это сделать перестановку, поставить елку и камин. Вот это планы на 1,5 часа ближайшие мои. Камин я очень хочу собрать сегодня, включить его, зажечь и посмотреть на реакцию пули. Мне безумно интересно. Мне кажется, у него такое любопытство проснется. Здесь, конечно, не очень красивая картина, не очень эстетичная, панель от батареи не доходит до конца, но это все закроется елкой, так что все будет окей. Алиса, включи новогодний джаз. Кстати, вот какие-то болтики, которые нужно крутить по бокам. Все идеально, теперь она отсюда вообще не достается. Она уже на одном уровне со мной. И еще одна частичка сейчас пойдет. Она сюда вот идеально вписывается. Я смотрю, она не совсем прям гигантская, не, знаете, исполинских размеров каких-то. Самое главное, конечно, это хорошо ее распушить. Елочка становится очень пушистой. Вот я ее сейчас распушаю, и это прям вообще восторг. Итак, вот какая картина пока что получается. Я не представляю, как это будет выглядеть с гирляндой, с шариками, когда елка уже будет полностью готова, украшена. Мне кажется, я с ума сойду от восторга. Так, елку я пока что оставила в таком виде, потому что я сейчас буду собирать камин. Я разложила все детальки, сейчас я это сделаю быстро достаточно, а елку я продолжу распушать вечером и уже ее обматывать гирляндой, потому что на это у меня сейчас уйдет очень много времени, я просто не успею камин собрать. Так, ну вот все детальки необходимые сейчас мне. Там еще лежат стекла и камни. Так, теперь в ход пошел камин. Что там? Я вообще не представляю его реакцию, когда он будет зажженный. Пуль, только не залазь туда. Пуля, нельзя. Уколешься. Тут леска. Нельзя. Вернее, проволока вот эта вот. Она очень жесткая, прям колючая. Пуль, тебе нельзя сюда. Все. Насмотрелся. Елку поел немножко, да? И все. Давай на выход. Пуля. Потом придешь вечером. Пойдем. Кс-кс-кс-кс.
Этим же вечером по приходе домой я продолжила распушать веточки. Елка замечательная, пушистая, объемная. Я ее заказывала за 6000 рублей. Считаю, что это просто подарок. Она качественная, прослужит явно долгие-долгие годы. Сейчас, правда, она уже стоит чуть дороже, 7500, но цены постоянно меняются. Далее у меня была по планам стирка подушек и всех наволочек, осенних и зимних, поэтому отношу все в прачечную, так скажем. На следующий день у меня была обмотка елки гирляндой. Справилась я за один день. Были перерывы, конечно, потому что заниматься этим на постоянной основе в течение всего дня очень выматывает. В общем и целом накручивала утром, днем и прям вечером, уже перед самым сном. Я оборачивала прям каждую веточку, практически не пропуская ни одну, дабы создать видимость подсветки. На улице пошел снег. Это происходит всегда, когда я начинаю снимать новогодние видео. Прям максимально символично. Ну, теперь точно, официально можно украшать квартиру к Новому году. Ну что, елка готова. Вон она красивенькая стоит. Она такая большая, это вообще... Я обматывала практически каждую ветку. Вот здесь вот есть, например, не обмотанные, но их встречается очень мало именно на вот этой вот передней части лицевой. Сзади, конечно, меньше гирлянды, потому что ее с той стороны вообще не видно. Она выглядит просто невероятно, очень волшебно, как будто бы из Гарри Поттера. И мне нравится, что леску вообще не видно, как будто бы это веточки просто сами подсвечиваются. Она реально очень высокая. Я думала о том, что, может быть, нужно выше, но мне кажется, это было бы прям чересчур. Вот этот размер 210, он самый оптимальный и идеальный. С вот этой вот типа плетеной корзинкой елка выглядит дополненное ощущение, как будто бы она, знаете, в каком-то горшочке стоит, как будто бы это цветок большой. Без нее я уже просто не представляю елку, так что берите себе на заметку, действительно очень дополнит интерьер и атмосферу. Чего не хватает на елке, так это игрушек, конечно же. Я буду украшать все в красно-золотых оттенках, собственно, как каждый год. Это цвета, которые у меня ассоциируются с Новым годом прям вот по максимуму. Плюс ко всему у меня на кровати будут подушки в красно-белых оттенках, и мне кажется, украшать елку другими цветами вообще не имеет смысла, поэтому делаем все в красных оттенках в комнате. Сегодня я хочу закончить всю комнату, доделать ее, додекорировать. И для начала хочу показать вам покупочки, которые я совершила в фикс-прайсе. Я зашла туда целенаправленно, чтобы купить гнома, которого поставлю на окно, на подоконник. Вот такой гном. В прошлом году я покупала абсолютно такого же, только у него была шляпка чуть-чуть подлиннее, но этого гнома погрыз кот. Пуля. У него на спине вот такая вот огромная дырка, и оттуда просто вываливается синтепух. Поэтому мне пришлось в этом году купить нового гнома, и надеюсь, что пуля его не будет жевать. В этот магазин я шла только за ним. Но там столько всего новогоднего, атмосферного, что я просто не смогла устоять и купила еще вот такую вот статуэтку в виде такого пряничного домика, очень милая. Это светильник-ночник. Я уже вставила сюда батарейки. Конечно, сейчас, может быть, не очень видно, потому что тут цвет у меня. Вот. И поставлю я его, скорее всего, на подоконник вместе с гномом. Не знаю, посмотрю, может быть, и на комод, конечно. Будем уже по факту ориентироваться. Ну и вчера мне пришла свечка, о которой я говорила. Она была очень красиво упакована с ленточкой. И внутри она была очень хорошо перемотана, чтобы ничего не разбилось. Это огромный плюс продавцу. При транспортировке ничего не повредилось. Плюс ко всему здесь куча пенопласта еще лежала. Короче, очень мне понравился уже внешний вид упаковки, дизайна. Сама свечка выглядит вот так. В виде белого елочного шарика с золотом, со снежинками. Когда увидела ее на Wildberries, я подумала, мне это надо, мне это определенно надо, я хочу поставить ее на комод вместо свечки тыквы. У меня сейчас стоит она тоже белая, с золотом. По-моему, очень круто. Это на осень, а это на зиму. Эта свечка внутри еще и с блестками, что мне очень понравилось. И по запаху это прям какие-то печенья с корицей. Максимально, в общем, уютный, теплый, новогодний, зимний вайб. Свечку в этом году я купила только одну в новогоднем стиле, потому что с прошлого года у меня остались. Я подумала, нет необходимости приобретать еще больше свечек, потому что мне, во-первых, некуда будет ставить, и, во-вторых, мне нужно израсходовать прошлогодние, потому что я ими вообще не пользовалась ни одной. Мне их было жалко. Но теперь я приняла решение, что
я реально начну ими пользоваться, чтобы в следующем году просто купить самой воск, кокосовый там или соевый, фитиля купить и просто-напросто заливать самой свечки в эти же банки. И вот сюда же. Я просто не вижу смысла тратиться постоянно каждый год на свечки, если можно самому это все сделать. Это плюс еще какое-то новое занятие, увлечение, хобби, может быть. Я принесла постельное белье, которое постирала, уже погладила накануне. И дальше здесь новогодние наволочки, которые я покупала в прошлом году. Здесь 2 с пайетками красные. Вот эти я покупала в позапрошлом году, и в прошлом году их я не использовала. У меня были вот эти. Но теперь я решила, что хочу вот эти вот надеть. Они по материалу очень приятные, такие льняные. 2 эти и 2 обычные красные. Ну и также постирала новогодний плед, который пойдет у меня просто на половину кровати. Плед, тыкву убираем до следующего осеннего сезона. Подушки я все, кстати, перестирала на 60 градусах, чтобы убить всех микробов, понятно, бактерии. И плюс они были в волосах немножко. У нас живет кот, который очень сильно линяет. Моя самая любимая часть — это надевать наволочки на вот эти маленькие подушечки. Мне вчера сестра дала очень классный аромат. Это парфюм для интерьера. Табак и ваниль. Очень приятный, такой сладковатый, теплый, пряный. Для зимы очень круто, мне кажется. В общем, если вы хотите какой-то аромат, запах легкий создать в квартире, в доме, в комнате, то вот очень советую. Она заказала 3 в наборе, там еще был запах с вишней и с перцем. И вот мне отдала табак и ваниль, мне он очень понравился. Но помимо этого у меня еще есть вот спрей, о котором я тоже рассказывала, по-моему, в видео о летней генеральной уборке. Вот это запах чистоты. Если вы любите этот аромат, так же как я, то, пожалуйста, очень рекомендую. Я заказывала его на Wildberries, стоил он рублей 200 или 300. Это прям реально запах порошка, запах чистого свежего белья, который только постирали. В общем, подытожу, парфюмы для дома, для интерьера — это очень классная, я считаю, нужная вещь. Ну что, кровать полностью готова, и все, я прям уже чувствую атмосферу Нового года. Правда, когда я смотрю вправо, здесь у меня еще осень царит абсолютно везде, но сейчас мы это исправим. Вот это, конечно же, отправляется все в стирку. Так, пока у меня там скидывается видео с фотоаппарата, покажу вам камин еще раз. Мне нравится, как он вписался в интерьер. Около комода прям хорошо смотрится. И теперь мы можем смотреть фильмы вот здесь вот на кровати, класть подушки, и нам будет открываться вот такая картина. Это елка, камин. Когда мы будем еще зажигать, его будет так атмосферно, так уютно. Ну и теперь я могу пока что сходить на балкон и достать все прошлогодние игрушки, в шкафу свечки, тоже всякий разный декор для комода, для туалетного столика, для полки и, конечно же, для елки. Сейчас мы будем, кстати, ее украшать, но для этого нужно сходить на балкон, там очень холодно, и мне кажется, я там буду сейчас копаться очень долго. Я помню, что на балконе у меня лежат еловые веточки маленькие, которые я хочу поставить в вазу на комод. Я вижу цель.
Вот это елка прошлогодняя, а это, по-моему, маленькие... А, нет, это еловая гирлянда, которая у меня в прошлом году висела на туалетном столике, но в этом году мне ее некуда приспособить, потому что елка у нас уже стоит, и мне кажется, это будет перебор с елками. Вот. Здесь у нас что? А, вот здесь как раз такие веточки еловые, которые я буду ставить в вазу. Вообще, я бы украсила, на самом деле, всю квартиру, естественно, и кухню, и коридор, и другие комнаты. Но у нас живет кот, Пуля, он такой бешеный, он все разбрасывает, все ест, все гирлянды сгрызает, поэтому что-то развешивать помимо комнаты, где-то, вернее, развешивать что-то помимо комнаты, не имеет смысла, потому что он все испортит, все сломает. А комнату мы можем закрывать. Ну, собственно, так и делаем. Закрываем ее, когда уходим, например, а когда он с нами сидит в комнате, мы просто следим очень внимательно за ним, иначе он реально все сломает. Только я заговорила о нем, посмотрите. Что ты хочешь? Тебе сюда нельзя. Смешной такой. Чего тебе, Пуль? Нельзя тебе сюда. А вот и прошлогодние свечки, о которых я говорила. Они, видите, в каких больших банках. И я их ни разу не использовала вообще. Но ароматы у них просто бомбические. Вот, кстати, гном, которого в прошлом году Пуля благополучно поел. Бедный. И получается, это весь новогодний декор, не считая елки, которую я уже поставила, подушек новогодних, постельного. Я думаю, этого больше, чем достаточно. Сейчас зашла в комнату, увидела вот эту картину. Пуля, это что такое? Ты что там делаешь? Он играет, по-моему, с резинкой моей. Как обычно, он ворует их на туалетном столике и потом по всему дому гоняет. Жесть, конечно. Такой вот у нас зверь. Вот мешок целый с шариками. Они все в золотых и красных оттенках. Спереди я буду вешать шариков больше, чем сзади, потому что их просто-напросто там не будет видно. Здесь есть такие вот большие золотые, есть такие же красные. Я их просто обожаю. Вы посмотрите, как они переливаются. И их я, наверное, буду вешать больше на низ, хотя, в общем, красиво буду в хаотичном порядке это все развешивать. Вот, видите, что происходит? И вот сколько у меня шариков осталось. Ну, прилично так. Какая красивая елка. Мне кажется, что я даже не захочу убирать, когда будет весна, лето. Пускай она стоит такая красивая. Хотя я уверена, она надоест уже по-любому. Я хочу полностью разобраться с вот этой частью комнаты. Поэтому мне нужно сейчас будет протереть пыль на подоконнике, убрать все осеннее и поставить все новогоднее. Кстати, тюль позавчера я также постирала, сразу же повесила влажную, и она, естественно, быстро высохла, и теперь чистенькая висит тут. Убираю это до следующей осени. У меня же есть вот такая маленькая елочка, и я решила ее все-таки поставить на подоконник. Очень мне нравится эта картина, потому что на елке присутствуют золотые шарики. Гном у нас весь в красном, в пайетках, и получается к елке это подходит на 100%. Но теперь мы приступаем ко второй части комнаты и займемся комодом. Здесь много всего у меня лишнего, конечно, лежит отпариватель, всякие пакеты. Я просто обожаю этот уголок. Мне так нравится, как все оформлено в осеннем стиле, но теперь это нужно все убирать, заменять на новогодний. Солевую лампу я хочу переставить на туалетный столик, поэтому ее отсюда снимаю. Я ее просто обожаю, она создает такой уют вечером, когда ее включаешь, она озаряет всю комнату таким теплым оранжевым светом. Прекрасную свечку-тыковку тоже убираю, конечно же. Вот это все тоже убираю. Поднос я оставляю, сюда я поставлю свечку и что-нибудь другое из декора. Я просто так полюбила этот поднос, и он, в принципе, подходит на любой сезон. Теперь самое главное — это ваза с сухоцветами вот этими прекрасными.
Их мне нужно куда-то очень аккуратно переставить. Я сейчас, наверное, возьму банку обычную, литровую, и уберу на балконах, чтобы они просто стояли на полке и не мялись. Я промыла только что вазу, там было все в таких ошметках от сухоцветов. Я всегда вместе с ними ставлю хлопок, который у меня остался от букета цветов какого-то, и я их просто сохранила, и каждый год ставлю с еловыми ветками. Я все время их еще вокруг обматывала гирляндой, но так как у меня здесь будут свечи и плюс ночник, подсвечник этот, думаю, это будет перебор с гирляндами, с какими-то подсветками, поэтому просто ставлю их так. Пришло его время. Ура! Как я долго мечтала его достать. Вот этот потрясающий еловый шарик я планировала поставить сюда. Сюда я ставлю вот эту вот зеленую свечку. Она прям идеально по размеру помещается. И сюда я хотела поставить вот этот вот маленький домик пряничный. Как же это залипательно. Я в восторге. Это однозначно одна из самых лучших покупок. Даже через зеркало это так красиво. Меня немножко не видно. Ну что, мы перемещаемся к туалетному столику. Здесь много всего осеннего нужно убрать. Вот в этой тыковке у меня лежат все мои украшения, которые я ношу. Это браслеты, разные подвески на шею, кольца и так далее. Из нее все я перекладываю в другую шкатулку. Вот в эту нежно-нежно-розовую карусель и в нежно-розовое такое же блюдечко. Честно, очень испугалась вот этого. Это что такое? Видимо, она выпала из каких-то игрушек, из веток, может, еловых, потому что они у меня в прошлом году там на подоконнике стояли. Жесть, я очень испугалась. Я приняла решение, что и кольца я также положу в шкатулку, потому что у меня их не так много, и вот это блюдце занимает пространство, поэтому все поместилось, в принципе, сюда. И здесь еще такой маленький мишка. Туалетный столик готов, теперь книжная полка. Тут вот все нужно сейчас разместить в шкаф, вот это на балкон отнести. Короче, прибраться тут, потому что тут очень много вещей. Коробки всякие от гирлянды, от подсвечника. Снова обнюх. Вот так вот он забирается сюда. Угу. Пуль. Что-то новенькое тут. Опа. Только не урони. Только не урони. На первую полку ставлю вот эту вот большую свечку в банке и вот этот вот шар со снеговиком. Ой, с Дедом Морозом. На второй полке у меня всегда стоит вот этот подсвечник, я его просто обожаю. Пока что оставлю так, но скорее всего что-нибудь еще сюда поставлю. Из новогоднего у меня еще остались две вот такие вот кружки и елка, которая, кстати, тоже светится.
Так, можно сюда поставить елку и вот этого снеговика. Нашла я тут в шкафу у себя еще одну свечку, также покупала в прошлом году. Она такая обычная, минималистичная. У меня здесь даже еще сверху вот эта вот типа пленка не снята. Короче, я тоже не использовала. У нее офигенный аромат свежести, опять же, и нежной ванили. Думаю ее поставить как раз таки на вторую полку. Сюда. На третью я решила ничего не ставить, потому что уже, мне кажется, прям перебор со всем декором новогодним. Ну и в последней я просто везде протерла пыль, там очень много было ее. Сбоку, кстати, у меня всегда там стоят парфюмы для дома. А из этой чашки, я думаю, буду просто пить, отнесу ее на кухню, потому что я ее ни разу не использовала в целях, для которых она, собственно, и предназначается. Так, теперь меняю мусорное ведро. С декором полностью закончено. Мне осталось только помыть полы. Сначала я тут все подмету, всю пыль уберу и затем промою пол со средством обязательно, потому что здесь много грязи, пыли, и плюс ко всему я уже, наверное, недели 2 не делала влажную уборку на полу именно, поэтому будем сейчас это делать вместе. Уют просто невозможный. Ну что, теперь могу с уверенностью сказать, что комната полностью готова к Новому году. Обожаю вот это вот преддверие новогоднее, всю эту подготовку, суету и, конечно же, декорирование своего жилища. Это, мне кажется, вообще неотъемлемая часть. Я надеюсь, что вам понравилось это видео, и оно вас смотивировало также украсить свое гнездышко к потрясающим этим волшебным праздникам. Я считаю, что это очень важно, воссоздавать всю вот эту вот теплую, уютную атмосферу вокруг себя. Камера опять сказала пока, как обычно, разрядилась. В общем-то, что я хотела сказать. Я вас всех очень сильно люблю, целую, обнимаю. Увидимся в следующем уютном видео. Пока-пока. Три, два, один.